Я прекрасно понял то, что судьба дала ему такой слой урок, это его был, собственно, знаменосный факт, его встрече лицом с смертью, где он без колебаний каких-либо принял это и достойно ушел. Для этого я считаю, что это истинное назначение воину, чтобы уйти героически и оставить след, оставить след молодежи, героизм и через путь следующих поколений, которые будут выращены. На поле как героев. колена и проводить турниры регулярно. Хочу спасибо организаторам. Организаторы сделали серьезный турнир, предоставили призы, без сносов. Много ребят собралось, молодцы. Такого турнира по борьбе я не видел в Кривом Роге, чтобы такой был масштабный турнир по борьбе. Взрослые ребята, юноши и взрослые. Это очень говорит о том, что, во-первых, развивается спорт. Много клубов, молодцы, тренера, викинг, тайфун, много людей предоставили, тайгер. Ирбис, все ребята молодцы, Разу. Так что будем и дальше сотрудничать и давайте поблагодарим организаторов за такой турнир.